предания Руси мне от старцев знакомы. Легенда ли это, а может и быль, как ангел небесный, приставленный к дому, живая душа есть у каждой избы, и станет она и щитом, и покровом для тех, кто собрался здесь годы прожить, чтоб душу призвать для уютного крова, торопятся люди жилье осветить. Ей так заповедал небесный родитель, любовью скреплять эти стены сполна. А если пустеет людская обитель, заброшенный дом не оставит она. Случится пожар или иная стихия, останется пепел от этой избы, душа пустоту и безлюдье осилит, оденется в черные ризы судьбы. А если иссякнут последние силы, сгниет между весью и кладбищем мост, крестом она станет на каждой могиле, горбатой старухой придет на погост, чтоб слезно взывать к небесам по неволе, вернуться сюда, под оставленный кров, дома еще целы в пустующем поле. Я слышал, как плачут те души домов. Заколоченный дом с давних пор, а весной расцветают деревья. Кто прикроет российский позор? Умирание старушки, деревни. Нет замка на прогнившей двери, и разобрана русская печка. Свет в окошках, увы, не горит, а березка у дома, как свечка. Бревна в стенах давно голосят, плачет крыша, совсем прохудилась. Но черемуха светится вся снежным цветом, как будто влюбилась. Покосился забор на беду, ну а яблонь сегодня цветенье. Вся деревня в небесном саду, даже дом, где царит запустенье. Что случилось с деревней моей? Человечье строение гибнет, но поет на заре соловей возле дома весенние гимны. Заболело село, закручинилось, догнивает оставленный кров. Эх, больная моя Россиюшка, и дома, как десна, без зубов. Одинокий фонарь лампой тусклую, как свидетель старушьих морщин. Стыдоба демография русская, отпевание чаще крестин. Ну а те, сиротливо бездушные, что оставили печи и сруб, кто затеплит лампады потухшие, кто заменит нам вырванный зуб? Может, вдали иные былинные наш народ от себя занесло, только речка течет по-старинному через наше родное село, умывая слезами негрустными берега и дневной небосвод, где леса и поля светорусские дарят людям живой кислород. Дай-то Бог, у воды этой девственной вновь возникнут живые дома, в белой церкви лампада затеплится, и рассеются сумрак и тьма. Дом родительский — это опора, колыбель светлой детской мечты, но зола лишь осталась от дома, от сгоревшей былой красоты. Сад цветов и кустарники с вишней заросли в разнотравье быльем. Лишь березки поднялись все выше и стоят над вчерашним жильем. Дом сгорел от соседей внезапно. До сих пор я пред домом в долгу. Сколько лет я в родные пенаты сквозь калитку войти не могу. Только память досталась в наследство и тепло старых папиных стен. И на лавку у дома из детства не присесть уже больше ни с кем. Но о мыслях я с домом срастаюсь, прижимаясь к годам, как к печи. Ни замков, ни дверей не осталось, лишь в кармане от дома ключи. Ну а яблонька все плодоносит, что посажено мамой в саду. И смородина черная всходит, как и раньше в горячем цвету.
Возвращаюсь, как в детство, обратно и тушу в своем сердце пожар черной ягоды, вкус благодатный. Принимаю, как маменькин, дар.